Привет, с вами Асаса Дрива и мой канал Альмира и Алсу. Сегодня я расскажу, как вы видите, что тут происходит. Свой домик для монстра Хай. Тут у меня живет Рошель Коу, Скорическая. Вот она, мяха моя. О новом костюмчике я вам расскажу потом. Следующее видео будет у Альмира. Так, начнем с ее комнаты. Тут у нее плакатики. Вот, видите, какие тут два сердечка и такая картина дерева с бирюзовым фоном. Тут у нее есть такая люстра. Надеюсь, вам видно, я не вижу. И тут такие три сердечка и олимпийский знак зайчика. Придем к ее кровати. Ее кровать сделана из ткани, я сделала. И тут все такое одеяльце. Вот тут у нее есть две подушки. Подушка с цветочком фиолетового цвета и розовая. Тут у нее есть шторки, как видим. Так, дальше. Придём. Вот у нее тумбочка, на тумбочке лежит журнал. С продажи. потом такой, как он называется, я забыл. а светильничек и рамка. Я сама сделала. Хотите, если хотите узнать, как их сделать, напишите в запросах. Я сам покажу, что лежит в этой тумбочке. Ой, извините, пожалуйста. В первой, в первой ящичке лежит ее дневник, во втором ящичке лежит ее сломанная сумочка, сломанная сумочка из журнала. Дальше. у меня шоколад Вильвонка и Валентинка. Вот эта шоколадка будет еще вот тут. Вот она. На полке. Дальше. Так. И в последнем лежат у нее всякие нитки с иголкой. Так. Сейчас, подождите, я все положу. И повторяю, если вы хотите узнать, как сделать такую рамку, напишите в комментариях под этим видео. Так. В следующем видео я вам расскажу, как сделать ну, обзор на куклу и ее новый наряд. Дальше около тумбочки лежит вот такая сумочка. Это будет в итогах. Вот. И такая груша пуфик. Вот, сама сделала. Так, идем к, к полке. Тут э, у нас две расчески от братьев от Барби. Я с ними больше не играю. Тут сережки от братства, видите, кольца вон. И, извините за такое плохое качество. Что-то не знаю почему. И две игрушки. Тут короны и шляпка. Тут коробочка с резинками в виде бантиков и большой бантик. Шоколадка Веливонг и разный журнал. Идем дальше. И тут это как от покупок у нее. Дальше тут эм, такая, как цветочек и знак 18-летия. Вот тут у меня есть такая мышка, вот мышка что-то куда-то делась, так, секундочку, она повалилась, и перейдем к столу, под столом у нее лежит такой пуфик, где она сидит. У нее тут ноутбук, iCoffin, сама сделала тоже, потом тест по английскому. Э, каран, э, карандаш простой с ручкой. Тут тоже такой же, такая же рамка, вазочка и карандаши. Вот. Ну, это вся была комната. Переходим к гардеробной. Тут написано Monster High Гардероб. Вот. Тут украшение. Звезда морская с ракушкой. Такой коврик. А, забыла. Еще вот тут есть такой коврик. Эльфелевая башня. Туфли и два билета в кино. Вот сама Рошель. Там много одежды, как вы видите. Тут у нас лежит такая сумка дорожная. И там разные сумки. А, полотенце для пляжей и пляжный мячик. Ее к чемодан Рошель и скейтборд. Тут сумка красная. Вот тут тени разные. Тут такое украшение тоже база. Беретка ее, лаки и палитры для лаков. Зеленый клатч. Всем привет! Это я! Помните мои волосики? Дальше, и тут Альмира еще, как вы видите. Привет всем. А, тут духи, помада и тени. Тоже, ну, как красить такие, есть же кисточки. Так, это весь был кортерок. Вот и новый костюмчик. Дальше переходим в гостиную. Гостиная у нас такая. Это я сама сделала тоже, как вы зимаком. зимой Э, такой, как бы называется, диванчик. Тут разные подушечки. Тут такой тайничок. И там матрасик с подушкой в виде Спанч Боба. Дальше вот тут у нас такая мягкая игрушка. Она орет. Вот, видите, орет. Дальше у нас тут такая лампа. Сама сделала. Журнал и божья коровка. Там разные внутри... Э, ну, там тоже журнальчики и документы. Переходим гости... к К... А, забыла про телек. Вот телевизор такой. такой тумбочки. Переходим к кухне. Тут стоит барная стойка. Такой коврик на барной стойке. Пицца с хот-догом. Морковь, шпинат. Э, два... Два пирожных, арбуз и пирог. Дальше. Тут такая, как бы, полочка всякие угощения, Макароноловка. тут стакан, э, дальше такая специи, попкорн, фрукты, блендер. Хотите узнать, как его сделать? Могу вам. Или от My Froggy Stuff. Тут такая картина с яйцем и молоком. Тут плита, суп варится и тоже самодельная такая, как сковородка. Дальше вот тут такая у нас печенюшечки на противне. И открываем, и мы видим там разные подносики и мусорное ведро. Извините, не могу открыть, тяжело очень. Ну вот, это был весь мой дом Монстр Хай. А, еще забыла про кое-что самое главное. Тут есть у нее такая сумочка, и вот прихожка. Тут, тут у нее такая, такой, как бы, называется этот коврик. Тут такое как бы кресло, это чтобы садиться и одевать обувь. Тут такие э, доска для планов, тут висят вешалки, шарфики, тут очистка для обуви, ключики, шам... как бы крема для обуви и часики. Сейчас я вам покажу ванну. Ванна у меня в развернутом ящике. Вот ванна. Вот тут у нас гладильная доска и самодельный утяжок туалет самодельный даже тут у нас такая швабра и извините повалился ну ладно э, такой венок веник извините тут грязное белье сушилка и стиральная машина тут у нас лежит э, всякий э, порошок и зубная щетка как зубную щетку я могу вам показать сделать видео делайте запросы что вы хотите сделать с моим видео? Тут машин, тут висит у нас полотенце, там грязная одежда, вот кнопочки. Дальше тут мыло лежит, вот это, и украшение, вот это с ванна. Дальше, как я говорю. Сейчас я вам покажу весь мой домик, вот ванна, вот весь мой домик, он находится на моем столе. Вот, показываю кухню, О, гардероб, хорошо, как вам передают привет. Дальше вас комната, прихожая и гостиная. Если вам понравилось видео, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на наш канал. И, и конечно же, не забывайте про нас. Всем пока, с вами была Асуса Дрива.